Ну, как хочешь. Выводи. Я пока загружаюсь. Тортик, ты через YouTube будешь это, группу добавлять видос? Я уже в ютубе есть, кажется, КВшку скидываю сейчас. А, Там они уже все. той же ссылки, что ли? Да. Ну, я новую страницу сделал. Возможно присоединиться к игроку. Что за Заняли хрень? уже. Заняли, Да? он не он зашел. А, ну ладушки тогда. Посижу с вами Ты тогда. знаешь как, сделай так, что ее в это. Группа же это на Сегу, да, или на кого? У меня админка в группе. Не, ну просто напиши ее в этом, как в новостях, там, или как сверху, то что. То сейчас ты написал, сейчас что-нибудь будет новость, она вниз уйдет и все. А, подожди, посмотрим. А я сейчас попозже попробую там переименовать, как бы, в этот, в Крейнами. Я тебя понял, сверху, короче, захреначить. Да, Кто да. вылетел? Юльчик. Нет. Напиши здесь. Не он. Че, место есть, посмотрите. Уже нет, не он прогружается. Заходите, -1. Ну, чего не Сзади. Thank you very much. С нашей респы пошел уже. Еще на моем трупе длина, Юльчик, на вас выходит. Выходит. 90 поддержки. Да, 90. Это, в кишку. Давай подсажу. Че за лак? Фиг знает. Рез эту церковь. Это жадина. А что он в наглую лезет? Это глюк какой-то, сука. Да блин, толбаный лакфейс. Где он? Длина. Справа, короче, выходишь справа, возле забора стоит. Пасет. Заходит к вам. Ну чё ХП у него 0. Мина. Мост есть. На тебя Рейс тетя идет. пошел. Где выходи, заходи. Подарками Красный риснули. Сейчас резать будет. Ты где ставил админ носок? Церковь вышел, тетя по тобой. На коды пошел в кишку. Нет, вру, в церкви. Он еще не тетя. Скилловых вы нашли, конечно.
Прикольно. Нашел где резать, да? Два. И в спину бил. Блин, в воду. Давай раш по левой стороне. И всё. Через домик? Мгм. А есть там за коробками? С кишки вышел где-то там. Домик. А, зашел.